Він був гордим сином своїх негордих батьків, ріс найменшим у сім'ї, заперечень не терпів, прагнув у всьому бути лідером. Рано став самостійним, у 16 років покинув батьківський дім, в армію потрапив під час війни у нагірному Карабасі, конфліктував з командирами, не корився, бунтував проти армійської дисципліни і, врешті, з армії втік. За дезертирство потрапив у розшук. Йому тоді було 20, емігрував в Україну, жив під чужим ім'ям, організував бізнес, кримінальний, став лідером злочинного угрупування, яке займалося економічними розбоями, грабежами та шахрайством. У своїй діяльності ні перед чим не зупинявся. Любив бути в авторитеті і мати владу над людьми. Любив розкішне життя, багато грошей і круті розваги. І все це мав. Він прагнув жити як Лев, і раптом відчув, що живе як миша. Він у міжнародному розшуці: Оганес, Далакян Усикович, громадянин Вірменії, особливо небезпечний. Одного вечора за ним прийшли. Не врятували ні авторитет, ні гроші, ні знайомства. Оганесу загрожував термін покарання від 15 до 25 років тюремного ув'язнення. У слідчий ізолятор замість кримінального кодексу йому принесли Біблію. Ця книга повністю перевернула його життя і вчинила диво. Оганес покаявся. На суді він визнав свою провину і нікчемність минулого життя. Несподівано для всіх суд виніс оправдальний вирок. Такого повороту не чекав і самоганес. К этому я не был готов, к такому повороту дел, потому что если я и молился, то у меня были две молитвы. Первая, Господи, сможешь ты ли меня простить? И Бог показал это еще до того, как судья высказал свое мнение. Вторая молитва была, Господи, я бы хотел хотя бы 5-6 лет отсидеть, чтобы все-таки родителей увидеть. Я был слишком молод тогда, мне было 28 лет. Выйти когда-то в 50 лет, это я понимаю, что я совершил эти тяжкие преступления, я заслуживал, но в глубине сердца не очень-то хотел. Но все равно, какой бы ни был вердикт суда, я бы это принес бы, потому что мне важнее, что Бог меня принял. То был лишь початок. Оказалось, что Бог мне готовил другой путь. И когда мне все-таки дали вещи в руки, я тогда понял, что я не знаю, куда идти. Да, в эту ночь я так и нигде не ночевал. Ну, мне негде было ночевать ни денег не было, чтобы в гостиницу идти. Многие знакомые друзья отвернулись. Благо, тепло было. Я походил. У нас было любимое место с друзьями общаться там под Ивой. Там скамеечка. Вот так. Я отчасти даже не могу уснуть. Вранці Оганес зателефонував батькам. Вони допомогли грошима. И он решил начать новое життя. Я поехал в Черновцы с целью того, чтобы... С чего я закончил, вновь возобновить. Я хотел дело начать. Честное, пусть малого, но достаточно для моей жизни. Но вот как будто кто-то вот очень умело ведет так, чтобы ничего из этого не вышло. Я уже и так молюсь. И так молюсь. Ну, Господи, ну мне же на что-то надо жить. Ну ты же понимаешь. Я тружусь, я честно все делаю, я никого не обманываю. Я верю своему обещанию. Нет, и все. Итоги так получилось, что. Мені некуди вже було дядя. Я повернувся до від куди уїхав. Йому довелося повернутися туди, куди він найменше всього хотів: на Херсонщину, у ту місцевість, де його знали як злочинця і бандита, горду і зверхню людину. Коли я виїжджав, я подобно Наполеону сказав, що я ніколи більше Тут не вернусь, Зажигаю за собою мости. Я не хочу это место кошмар, споминать більше. Но пришлось, тому що худо, бідна, хоч там не знали. І мені пришлось вернуться туди, і не просто район, а село в сліді моїх друзів. то я був к ним теж очень несправедлив, гордо Гордо себя, унижал или оскорблял. Но пришлось там. на несколько дней приїхати. Земляки, вірмени, які оселилися в українському селі і трудилися біля землі. Прийняли його. Він думав перебути пару тижнів. А довелося залишитися надовго. У мене не було ні паспорта, не було дені. Я й телефон продав, прожив на эти В Відтоді став культурним бомжом. Що коїлося в гордому серці? Коли я зрозумів, що я вже остаюсь там. надолго, на неопределенное время. Мне было тяжелее, потому что одно дело, когда ты знаешь, что скоро уедешь, другое дело, когда ты там будешь жить, ну и жить как все, а так как все, я не очень-то хотел. Трудиться он не звик. Сельское життя было не для него, але выбору не было. В семье, где я жил, там несколько братьев. Ну, и они купили бички. <свят> я не забуду этих бичков. У меня даже были имена для них. Один прекрасный день на грузовике их привезли, выгрузили и сказали, ну, тут разберись, а мы поехали в сад. Представьте себе, 6 бичков. Они молодые, месяца 4-5. Разные развитие, маленький, чуть-чуть большой. Но естественно, когда их место меняешь, это я уже потом узнал, они и от этого переживают стресс. Они мечат, бекают. Да еще и кушать надо было им давать. Ну, как животному объяснить, что нету? Ну, и они вот с утра до вечера, соседи собираются, орут на меня. Ты чего не видишь, животное а – «Олет, делай что-нибудь. Я говорю, а что я сделаю? Кушать давай. Да нечего, привезли, выкинули их, и все. говорит, вот иди в ферму, вот там есть листья кукурузные. Они чуть-чуть скирды давали своего. И мне пришлось делать так. Два мешка с нитками и два мешка с нитками. Один в одно плечо, другое-другое. И вот так где-то километра три, вот так я поднимался в ферму, там заброшенная ферма, и кукурузные листья были. Ну, коровы очень любят. Я их трамбовал, и как верблюд на себя носил и прокинул. Тот день, когда я сюда пришел, мне было очень тяжело. Життя спливало, Оганес не бачив выходу. Ребята были конечно недовольны, что я так долго уже остался, как-то намекали. Да, только там у тебя дела пойдут. И я молился, говорю, Господи, помоги, расположи их сердца. Я за них молился. Они привыкли с этой мыслью. Я привык с их мыслями, с той образом жизни, которая предлагала мне данное время, данный эпизод, местоположение. И как один из всех стал. Чего только не довелось ему скуштувати за цей час. И насмешки, и до коры, и невагу. А винучевся труды трудился и поздновав тяну работы, я куколюсь, сневался сам. Очень тяжело было, приходилось смириться, а гордое сердце, оно ж больное не хочет. И при всем этом я понимал, что я на правильном пути. Чья-то очень сильная рука ведет так, и я себе говорю, это тебе даже мало. То есть я укорял себя за это, потому что я все-таки был сыном не гордых людей, не родители рабочие, они трудолюбивые, скромные люди. Ну и в кого я превратился? Я говорю, это тебе мало. И я слышал четкий голос Божий, хочешь жить? Иди по этому пути. Вот благодари этот путь, потому что это верный путь. Часу Маганеса охоплювала безнадея и відчай. Летом думал, ну если сильно плохо станет, пойду в коровник, повешаюсь. Але кожного разу его стримувало усвідомлення.

выйти оттуда закаленным верующим, или же я должен был погибнуть в этой пустыне. И это Бог вел меня так. Я очень много задавал вопрос, Господи, почему мои лучшие годы из 28 до 32 лет я здесь нахожусь? Почему? И Бог давал зрозуміти, Пустыня показывает тебя, что ты без Бога не больше, чем этот песок. То есть вот этом разбитом сердце, там разбиваются все твои мечты, все твои планы. Там люди на тебе смотрят, как на смертника, безнадежного человека. И ты в этом разбитом состоянии, когда сердце разбито, в ней рождается молитва, искренний дух молитвы. Потому что гордый человек не молится, он, он знает, что у него еще не все, все ресурсы исчерпаны а вот еще это сделаю, а вот это предприму. А вот когда я понял, что у меня не на чем надеяться, ну, ну хуже же не будет, я же уже согласился то ли галстуком по себе, вот, то ли вставок ну хуже же не будет, ну, ну давай ладно, приму этот путь. Иоганнес пошел указанным Богом шляхом мне даже как-то стало приятно эта мысль, что я уже не несу ответственность. Оказывается, Бог это хочет любому человеку объяснять. А я думаю, ну ладно, что хочешь делать, теперь ты неси ответственность. Хочешь, пусть плюют в лицо. И Бог допустил выпробование. Один раз, проходя возле дискотеку, позвали и ударили в лицо. А не за что. А просто, я думаю, интересно, слушай, как у него рука. А он сам даже Немного э, удивился, устрашился, потому что знал, кто я. И что интересно, что я тому радовался, что гнева не было у меня. Я сам удивился, приятно так. Так посмотрел, говорю, ты чего? Да ничего, ничего. И ушел оттуда, назад, назад, и вот так ушел. Господь перетирал его, небе крест древне, сыту и вчив. Один прекрасный день читаю Библию. Приходит подруга моего друга. И она удивленно спрашивает, ты Библию читаешь? Я говорю, да. Ну, конечно, она ну, удивилась, зная, какой я. <laughs> да, раньше вот, топором бегал по этой улице, <laughs> а теперь, да, теперь Библию читает, сидит дома. Но она, конечно же, сначала не поверила, потом поняла, что это серьезно. Пришла через день с таким пакетом книг, и я как открыл, смотрю, Патриархи, Пророки, Пророки и Цари, Желание кого, вот это пять томов, которых я слышал. Еще и такая книжка узенькая, Марк Финли, изучаем вместе, и... і 24 уроки нової Він поринув у пізнання Божого Слова, годинами розмірковував над життям і по-новому оцінював його. Він спілкувався з Богом, як зі щирим другом, відкривав йому своє серце і душу, ділився переживаннями і болем. А Бог промовляв до нього через красу природи і простоту сільського життя. Оганес почав відчувати радість. Я где-то годы 8 месяцев вообще с села никуда не ходил. Как монах, аскет. Я себе вел благочестивую жизнь, в селе проповедовал, всем помогал, наслаждался жизнью, радовала мне такая жизнь. Единственная проблема, о чем у меня бывали бессонные ночи, это все-то здесь хорошо, а у меня же семья, у меня родители есть. Вони старенькі, хто буде за ними. Больші годинки я не дзвонив. Мені було тяжело дзвонити. Після того, що вони пережили і я вот опять не оказался вдома. Оганес вже давно відчув себе блудним сином, який покинув батьківський дім, промарнував майно і наївшись свинячих ріжок. кто за родинным теплом. 12 лет, с 1994 по 2006 год, я не видел отца моего, который настолько для меня был мудрым, уважаемым, очень многоуважаемый человек. Его все, не только в городе, и в республике уважают. А я его не слушал и позорил моего отца. Можно сказать, расточил имение моих родителей. Всякий раз, когда попадал, всякие проблемные ситуации, то с милицией, то чем-то, то приходилось родителям вытаскивать, естественно, это за, хорошие глаза, добрые, то золото, то денег. Они остались почти ни с чем, не стыдно. Я до этого письмо писал. Мама, папа, я раскаиваюсь при вами. Я жив благодаря тому, что Сын Божий умер за меня. Поэтому не спешите отвергать его. Раскаивался, когда писал, плакал много раз. На эта бумага такая была намочена слезами. Вин мривал побачити батькив. У меня одежда была одна только: костюм, пальто, рубашка, туфли. Я их не одевал, потому что я думал, что домой поеду. Вот-вот, ну не знаю как, но поеду. Хоть что-то в чем можно было поехать. А там нашел какие-то дьявольские спортивные туфли. Это надо было видеть. Когда стоял я перед зеркалом, смотрел на себя, говорю, кто ж ты такой? Огнез находил відраду у Божьему Слове. И когда я изучал Слово Божие, я начал анализировать свой мотив, а насколько я люблю Бога. Потому что, когда я читал, там говорилось о полноценном послушании. Ну, я был далек от этого. Но а на самом деле, при моей вере, так называемой, у меня были не очень хорошие поступки. Я говорю, Господи, но ну, вера как-то должна отличать человека от неверующего. А у меня, по сути, жизнь показывает, что нет никакой разницы. То есть я мог курить, я мог выпивать. Окружение, в котором находился, было очень гнетающее. И каждую секунду спровоцировало меня. У меня борьба, там неделю не покурю, дня четыре не покурю. То есть по-разному. А потом опять. А там все молодые ребята по вечерам сбегаются своими девушками и начинается. Я там сижу Библию читаю, они музыку такую неприятную слушают. Но это их дом, я это в гостях. Он четко усвідомив, пів у Бога не бывает. Я понял, что все, что в Библии написано, нужно исполнить. Я говорю, Господи, раз ты начал со мной работать, то и в состоянии мне указывать на истинную церковь твою, где бы я мог принять крещение. И решил никуда не ходить, просто изучать Библию и мне Бог сам укажет. Я увидел, что есть такая церковь все-таки, которая соблюдает заповеди Божии, и веру я соблюдает, в течпении соблюдает, не просто заявляет об этом во весь мир, а сам поступает как хочет. И вот это честный подход, вот это принципиальность. Вот я так хочу. Когда я отсюда уеду, я найду эту церковь. И в один прекрасный день друзья мне позвали, Поехать в район. Там у Ганесса познайомили с верующей девчиной. яка вказала йому адресу місцевої громади Церкви християн-адвентистів сьомого дня. І ноги мої унесли по цьому адресу. я відкрив калітку, дивлюся, там бабушка працює, там чуть-чуть маленький огородний мужчина. Я кажу, здравствуйте, це церква? Та, да, церква. Я кажу, а хто пастор? Я пастор, так коротко. Я кажу, мене звати Аганес, я прийшов креститися. Йому, <laughs> звісно, не в себе було. Очень интересно, да? ты откуда явился? А ну расскажи, кто ты. Когда мы с ним заговорили, я понял, что он очень серьезный настрой. Для меня было, конечно, удивительно, что человек пришел. Мне показалось, что он солидный. Правда, у него такой немножечко был взгляд, который говорил, он как бы чего-то боялся. Потом, когда мы с ним поговорили, уже он зашел во двор. Мне понравилось, как он говорит. И, и он сказал первые слова, его были. Я хочу креститься. Он понял, что я истинно верующий, истинно ищу Господа. Твердо пришел, чтобы идти дальше уже с Господом. Но в конце предложил мне помолиться. И я помолился. Я любил тогда молиться молитвой Давида, 50-го Псалма, Помилуй меня, Боже, по Великой Милости Твоей, да. И я помолился ну, от всего сердца, благодарил Господа за встречу, за беседу, что уже не я, я не один, есть церковь здесь за это мое пребывание. И когда пастор Николай Груша помолился, я возредал, так возредал. У меня тут лужа была. Дух Божий всегда касался. Я так очень сильно каялся за на грехи. Я был тронут тем, что нашел Божью семью и за меня молятся. Потому что я уже привык был, что весь мир отвернулся против меня. Я один. Вот. А тут, оказывается, есть Божья любовь, забота. Те любовь точно посбавила Оганеса страху він за много километров почав ходить до церкви. Я всю жизнь боялся грозы, молнии. Мы как раз возвращались домой в село с другом на машине и по дороге машина поломалась это примерно один час вечера. Машина поломалась и гроза. Бьет дождь, молния. Всю жизнь боялся, а тут страха нет уже. Я машину, боюсь. Я уже понял, что я принят, просто принят ну, весь груз, страх, все это исчезло. Я, я в Божьей семье. Я начал, вот с того дня я никогда не пропускал, даже если болел, даже в 40 градусов температуры. Я всегда ходил, всегда поклонялся Богу, всегда молился Ему, всегда служил. С тех пор Аганес не пропустил ни одного богослужения у нас. Но он бывал не только на богослужении, он просто приходил иногда, часто вечерами нам, причем он ходил к нам часто пешком за 17 километров, даже зимой в тонких-тонких туфельках, потому что у него не было теплой обуви, он шел по морозу, и Господь хранил его в это время. И он приходил в пятницу вечером, и мы с ним э, садились за пианино вдвоем, он любил петь. Я видела в нем чистую душу. Которой, несмотря на її пройшлу життє, вона сахранілась в ньому. З цієї іскорки Господь викресав полум'я. Тепер Оганес всім своїм гарячим серцем прагнув служити Богу, який врятував його від тюрми, вихопив із бурхливого потоку життя, що нісся до прірви, зруйнував стіни гордині, перетопив характер і серце наповнив любов'ю. радует, что все-таки Бог изменил вот это бушующее сердце. Я всегда молюсь, Господи, ты знаешь мой крутой нрав, ты мне, пожалуйста, вот как море успокаивал, вот так мой, мой характер успокой, терпение, кротости. Настав час, и перед Оганесом открылась дорога. Надежда не постижает, верно, Слово Божье. Вот я надеялся, и Бог мне вывел. И один прекрасный день передали мою большую сумку, а там очень много разных одежд. И я выехал в Херсон, мне позвонили. Потом так там и остался. Ну и оттуда уже пошла по-другому жизнь. Оганец нашел работу и где только мог, щиро про Христа. Когда я все-таки пришел в Херсон, люди на меня смотрели, как на инопланетянина. Ты так веришь, да, что ты говоришь? Говорю, я не просто верю, я уверен в этом. Я уже пережил все, что говорю. Минуло несколько роки. Он позвонил мне по телефону и сказал, сестра Оля, передай моему пастору, что меня утвердили на служение в Геническом. Ну, у меня слов не было, конечно. Я радовалась, я его поздравляла. И когда я сказала Коле, то Коля... Коли просто задрожали губы, и даже слезка потекла из глаза. В общем, он был очень тронут. Мы с супругой преклонили колени, помолились об этом. И, конечно, без слез даже не обошлось, потому что Господь делает невозможное. Никто не верил, тем более в армянская диаспора, которая там была. Они сами были удивлены. Ну и у нас тоже в церкви, потому что не украинец, не русский, а армянин и человек, который стал служителем церкви. О чем это говорит? О том, что для Господа нет ни нации, нет ни народностей, нет ни языков, а есть все мы одни общие в Иисусе Христе. Я рад этому. Сегодня понимаю, что я искал всю мою жизнь. Вот чего-то искал: положение искал, денег искал, отношения искал с человеческими. Это все было как бы не то. А когда Бог стал ну, моим не просто Господом, а так этот Господь еще и друг твой что я родной отец. Оганес с родным батьком. Я приехал в Анадзор, город, это третий город, областной центр, 120 километров от Еревана. И я еду в маршрутке домой. Я вижу отец. Я говорю водителю, останови, останови. Я вот когда подхожу, вижу, отец мой заметил меня. Ему тогда было 75, а мне 33. Да, и он просто начал бегать. Да, я вспомнил притчу как отец поднял свой подол и бегал, несмотря на все приличия, да, старец, да, и идет ко мне такому недостойному. А у меня была большая сумка такая, а он еще берет, чтобы и мне почетно нести. Я говорю, да, сумку. нет, давай понесу. Это было повернение блудного сына, покирного и слухняного. Таким его сделал Господь. Я вот сейчас в Божьих объятиях живу. Теперь Бог мне хорошую семью дал, хорошего сына прекрасного. Я в честь Бога Михаилем назвал, подобный Богу, чтобы он таким стал. В церкви я познакомился с Сюлей. Бог дал такого человека мне, друга жизни. Это... дуже хороший чоловік. І я, коли особливо вимагався в друзях, то мені Ісус з'явився як друг. Каже, я ніколи не предам тебе. І мені подарував такого чоловіка, який тоже не предаст, не осудить, який розуміє. У мене чудова жіна, я її дуже люблю. Нещодавно у подружжя Далакян народився ще один син. Назвали його Рафаель. У житті Оганеса новий етап. Він прагне ще відданіше служити Богу. Присвятивши йому все своє життя. Особливо небезпечний. Тепер він несе слово Боже істину, а слово Боже докоряє і рятує тих хто його з вірою приймає і по ньому живе. Сьогодні Оганес здійснює служіння в Генічиську, завтра буде там, куди пошле Господь. Така участь тих, хто слідує за Богом. Море – це цікаве зрілище. Знаєте, от коли дивлюся далеко в море, вот вижу, то бачу, що десь там небо починається. Да, конец человечества не приходит смерти. А итог человечества это встреча с своим Творцом. И Бог нам предлагает бесконечность. Не просто где-то кирпичная стена, а именно плавно вот так предлагает вечность. Мы говорим бескрайный океан, да, выражение такое. И вот смотришь далеко и там соединяется небо с морем. И сидишь, понимаешь, что величие Божие море показывает. Она много велика, и нельзя переместить Бога в твои человеческие перспективы. Нельзя. Бог велик.